Нарисовал художник петуха, а раскрасить его забыл. Пошел петух гулять, и все на дворе стали смеяться, даже цыплята. Почему они смеются надо мной? Просил петух у собаки. Ты же ходишь совсем не раскрашенный, сказала собака. Посмотри-ка на себя. Подбежал петух к луже, посмотрел в воду. И верно, собака правду говорит. Совсем расстроился петух. Не печалься, сказала собака. Иди к краскам, они тебе помогут. Куда? К краскам. Закудахтал петух. Где я их найду? Я научу тебя, сказала собака. Иди все прямо, прямо. И никуда не сворачивай. Через реки и озера придешь в сказку, и там найдешь краски. И пошел петух шок к краскам и искать все прямо, прямо, прямо.